В опасной близости твои стихи, в коварной грубости горит звезда. На окнах мифы лепит колки иней, и белизна обводит круг луны. Румянцем пошлости горит янтарь, в несносно вспыхнувшей ко мне рябине усматривается язык любви. Весь пейзаж обители предатель, легко судачит о суде писатель. Под звоны скрежет, как мне назови, то зимних вечеров, то темно-синих утр при керосине лампы арий, при виденном иллюзии Мари и абсолютно непроизносимом. Я к шкафу подошел углом, я взял из ряда томик синий, пахнула речкой и осиной в образовавшийся пролом. И память тихо отошла к ступенькам домика в Никольском, в тот вечер, где дорожкой скользкой впервые мимо ты прошла. Сон пулеметчицы Анюты хранит возлюбленный Максим. 120 выстрелов в минуту. Спокойно спится на Руси в яслях рождественской системы. Анюте снятся облака. Не ссы, Петро, святая тема. Ей-богу, щечки у замка. Две пулеметных ленты в косах, мишени замкнуты в очах. Вынай свой судорожный посох, дави на спусковый рычаг. Такая любовь, ядрена муха, даешь за родину врагу. Рожаешь будущее в муках, болото через не могу. И будь что надо, коли должен, перекрестись на Божий дот. Прощай, Аню, помилуй Боже, победа павших не идет. Да, это я, святая полутень. Мне сам Господь приотворяет воздух, настоянный на говорящих соснах, сдвигая шапку неба на бекрень. Я земленею, человечный лес остыл и жаждет теплого людского, поэтому отсюда, из-под Пскова, уйти совсем сейчас не интерес. Единственный на 3-9 небес я остаюсь, ничтожный пилок, кость от костей Создателя Вселенной. Здесь лишь за тем, чтоб первородный слог приемлем был смолой постепенно в янтарный многосильный оберег, спасающий от нас под Вавилоном. Светает, пахнет сыростью паленой. Довольно, точка, выпадает снег.